Нормальная машина под Фендеристом, вот так стучит. Предполагаю, амортизаторы, ну, сейчас будем делать. Так, в общем, предположение по амортизаторам было ошибочное. Сейчас буду добираться. Проблема в том, что передний противовес на баке разболтался. Вот. И, собственно, вот такой звук от него идет, стук. Вот у меня ключ как раз сюда нормально подлазит. Поэтому сейчас затяну. И все. На этом ремонт будет завершен. Собственно, вот и все, проблема решена, разболтался противовес, так что кто столкнулся с этой проблемой, можете смотреть, если есть инструмент, затягивайте, делайте. В целом довольно все просто. Сейчас нагрузка с 3 полотенцами, ну и все отлично, никаких стуков. Всем пока!